Всем привет, это СБ1813, или просто Сайн, продолжаем реакции. Короче, забалдели, запокайфовали от таких современных, супер хорошо звучащих групп. Давайте немножечко сейчас навернем другого кайфика, который я тоже люблю, вот именно такого долбанутого. И, ну, короче, вы видите, Мамерита выпустили... А, кстати, я не совсем понял, новый ли трек, это как будто бы не новая какая-то перезапись какого-то другого трека, но как минимум видосик новый, все такое, обязательно делаем реакцию, потому что Мамерита, которые возвратились, опять же, в том году, прям это было очень... великолепное возвращение с отличнейшим треком. Ну и вообще вот такие группы VK, например, я люблю, сами знаете, вот именно долбанутые, именно максимально всратые, но по-хорошему всратые. Вот, так что давайте сейчас заценим, давайте сейчас поугараем. Там опять вроде какой-то очень забавный клип должен быть. Так что сейчас посмотрим и послушаем. Едем, го. Ну отлично. Мне уже нравится, как это все выглядит. Пепельница по кайфу, конечно. Окей. Это лучшее начало вообще на реакции, которое у меня когда-либо было. Клип же опять будет, что он будет в одной комнате просто херней страдать. Если да, то это будет просто лучший клип на свете. Окей. Ну, это так кайф. Ну... Тоже не знаю, стоит ли это комментировать, пока что просто великолепно. Жирный звук, это жесть. Отличный клип. Да будь здоров уже. Так, ну у них уже бинго можно, мне кажется, делать. Клип про то, как кто-то стучит в дверь был. С этим не был. Как он танцевал брейкданс, как он ходил, курил просто, как они жрали весь клип. Теперь клип, где он просто чихает и болеет. Надо было делать реакцию, когда я был больной. Ну вот это, но если бы я знал. Какая-то 10 из 10, не знаю. Супер хорошо. Ну, давай. Жесть. Великолепный трек и клип. Ну блин, другого я не ожидал от Мамерита. В принципе-то. Как же это жирно звучит. Ну, это так по-идиотски на самом деле, если так подумать. Но это так хорошо. Так, ну что, вот мы смотрели новый клип. И, кстати, не знаю, я раньше такого трека не слышал. По-моему, это новый трек, который называется Касуями, наверное. А может, вообще не так. Но это не важно. Трек про то, как чел
немножечко приболел и чихал. А может быть вообще не про это. Текст я не читал, может быть там текст, как обычно у японцев, что-то прям долбанутое. Ну, короче, Мамирита в своем стиле. Вот это они сделали какого-то прям насколько тупого говна, но насколько же оно прям великолепное. То есть, ну, типа, блин, клип реально, где чел просто ходит с этой салфеткой в носу, блин, и чихает. Все, типа, вот что еще нужно для счастья? А ничего, как будто бы, вот как бы и все. Ну и звучало все великолепно, максимально жирно, максимально, вот говорю, по-хорошему всрато. То, как я у них и люблю, прям вот именно вся вот эта вот мощнота. Супер, супер, не знаю, что еще сказать. Вот такой, типа, небольшой, наверное, реакт будет, просто потому что я в шоке, насколько они реально делают, насколько они тупо, но при этом хорошо делают. Прям просто кайфарики. Одна из лучших современных VK-групп. Не иронично. Сейчас лично для меня. Так что да. Спасибо всем, кто посмотрит, ссылочки в описании, нравится, не нравится, сами все знаете. Будем ждать новых треков с новыми клипами, такими же долбанутыми. Но я думаю, они не перестанут. Я думаю, Мамирита это не та группа, которая в какой-то момент такие, типа, подпишутся на какой-нибудь, типа, лейбл, да, и станут играть просто, типа, песенки. Нет. Скорее всего, они до конца уж будут долбить вот такой вот хренью, но и надеюсь, что так и будет. Надеюсь, что так и будет, потому что это просто великолепно. А так, наверное, все. Я пойду. Пока.